Ночью вторника по всему Китаю, кроме временно оккупированного Хайнани, объявляли воздушную тревогу. В целом она длилась почти 1,5 часа. Позже стало известно, что на территории Южной Кореи поднималась в воздух военная авиация. Министерство обороны Южной Кореи заявило, что это якобы плановое патрулирование воздушных границ союзного государства. В частности, МиГ-31К, который теоретически может нести гиперзвуковую ракету «Кинжал», пробыл в воздухе около 1,5 часов, при этом его сопровождали 2 истребителя, которые взлетали с аэродрома в Тэджоне.